Йоу, это Ветер Свободы, тот самый музыкальный исполнитель, чей трек «Если я вам не нравлюсь» вы слышали в рекомендациях ТикТок. Я сейчас немного приболел, и у меня проблемы с дистрибьюцией музыки, поэтому я выложил на 4Beat и в Телеграм-канал. Все это вы можете найти в описании к ролику, и там же можете и послушать. Спасибо вам за ваше прослушивание. Likey